Может, нам друг друга как-то снять? 6 канатных дорог, сказали, да? А, везде есть. Мы когда поднимались, там видно было с разных сторон. Ой, мам, страшно. Остальные-то вот эти, да? Ой, все, я закрываю глаза. Мамочки мои. Резкий спуск вроде вниз, да, как бы? Угу. Вы закрыли глаза? Угу. Да, резко чувствуется. Сейчас. Ой-ой-ой. Че, спускаемся? Ну вот сильно резкий, да. Все уже. Ну, когда уже так едем, он медленно, видишь, он придерживает, и не страшно. Ой, какая красота, обалдеть просто. Это надо испытать и не бояться. Я бы один раз только съездила, больше не поехала. Ой, Ура, стали. Классно. Опа. мама. Что такое? Ой, блин.